пацаны, вот заехал в какой-то деребас. Что здесь, автозапчасти? Ищу, короче, заправочку. Подзаправиться надо, хочу подзаправиться. Такая вот экскурсия какого-то деребаса. Не знаю, как она называется. Что, здесь все, что ли? Здесь, ребята, заканчивается улица. Да, здесь, походу, конец. Блин, надо визор оттереть от мошек, блин. А колоночки-то нигде нету. Поселковый скверик. Вот скверик прикольный. Там можно погулять, посидеть. Скверик, ну что, прикольный скверик, можно отдохнуть. Да, колонок вообще нету, блин. Вообще нет воды. Прикиньте, ребят. Воды вообще нету, прикиньте. Да, блин, печалька. Планеточка, а это Юпитер. Вот колоночка. Или нет? Блин, засада. Сейчас в деребасе у всех частная вода, походу, блин. У всех частная вода. Прикиньте, ребят. Здесь тоже, блин, не проехать. Не проехать, не пройти. Что-то и прикиньте, пацаны, я уже как еду, как... Уже как будто на ежаке, блин. Надо... Я же говорю, надо вкататься, ребят, прочувствовать мотик, вкататься. Вот я вкатываюсь. Металлобаза. Металлобаза. Ну это где я? Нифига себе, куда я заехал, ребят. Нифига себе. Прикиньте, да? Вот это попадосик. В поисках воды, но в этой башне по-любому водичка есть. Только вопрос в другом, как ее оттуда взять, как ее там добыть. Умыться хотел так. Водичкой, блин, фары протереть.
визор помыть. Ребятки, вот где я сейчас помою визор. Вот в этой водичке. Если я сюда спущусь, конечно. Да реальный визор грязный, вообще трэш. Не, спускаться я туда точно не буду. Просто мотик вот здесь оставлю. Пацаны, вот это кайф, вот это покатушки, ребятки. Прикиньте, как кайфово-то, а? О, озерцо. Прикольненькое озерцо. Подберусь я сюда к воде, не подберусь. Блин, наверное, все-таки не подберусь. Ну, хотя вот следы-то есть. Лишь бы не утонуть. Лишь бы не утонуть. Все, ребятки, буду мыть визор. Вы видели вот сейчас мой визор? Да вообще трэш. Конечно, не буду я. Все, ништяк, ребят. Блять, сука, теперь. Блять, зацепился, а, за вот это вон, блядь. И намочил немного, блин, кроссовок. Все, ребят, визор чистый. Надо его маленечко вытереть. Сейчас вытеру его. А то просто ехать, пацаны, вообще в натуре же не вот. Вот она моя любовь. Подшлемник наоборот одел, пацаны. Что-то он там натирает мне. Вот она моя любовь, пацаны. Удочка моя. Тоже мордашечка грязная. Но
Ничего, по приезду домой она будет чистая станет. Кайф, пацаны, кайф! Что нужно еще для кайфа? Мотоцикл, бензин и лето. Опа, ничего себе, ребята, прикиньте, лебеди. Пару штук летает. Лебедей. Видите, да, на озере? Я ходил, их не было, прилетели. Ой, пацаны, все, я уже, в принципе, прикатался, вкатался так. Но я вспомнил ощущение. Вспомнил это. Вспомнил этот вкус. Вкус детства. Все, ребятки, погнали, пацаны. О, ништяк! Ребята, наконец-то визор чистый. Ни одной мухи. Вообще по кайфу.